Температура в классе в ноябре. Раньше в школе я себя чувствовал заключенным в тюрьме, а теперь пельменем в морозилке. И не говори, братан, я вообще не понимаю, почему на улице теплее, чем тут. И почему отопление всегда опаздывает за погодой. Оно не опаздывает, оно задерживается. Здравствуйте, я Мета Кудасаевна, можно за куртками в раздевалку сходить? Ага, сейчас, начинаем новую тему. Освоение Северного полюса. Да вы издеваетесь? Также температура в классе в апреле. Ну чё так душно? Так, Котопёс. Да я не про вас, просто реально жарко. А где кондиционер? Разве его не должно быть? Пообещали скоро привезти. О, правда, это уже 10 лет обещают. Что это? Шмель в окно залетел. Я боюсь. Он сел на тебя. А, где? Оно тебя сожрет. Так, здесь мучить учеников имею право только я. Ай, вы мне по роже зарядили.